Здравствуйте, мои дорогие вышивальщицы! Я бы хотела сегодня видео посвятить моим двум наборам от компании Риолис. Вот этот наборчик Леопард, он был у меня, я его давно уже заказывала. А вот этот наборчик Парусник, он у меня появился только позавчера. Называется этот наборчик «Попутный ветер». Вот посмотрите, я их раскрыла оба. И вот сейчас вам покажу, если кому интересно. Раньше я смотрела на него, у меня такая была картина по номерам рисовать. Я ее кому-то подарила, но я не люблю рисовать. А вот вышивать, сначала я так думала, купить, не купить, а посмотрела здесь видео у Сусаночки. Она начала его вышивать и на желание. И мне тоже она сделала обзор, мне очень понравилось. И вот я тоже решила купить себе. Тоже буду вышивать. Я уже, как говорила вам, что парусники вышиваются на удачу. Он означает прибытие удачи. Вышивать нужно не современные кораблики, а деревянные, но красивые, мощные и внешне надежные. Вот посмотрите, вроде деревянный кораблик, красивый, внешне надежный. Когда вышьете, будете выбирать место, куда его повесить. Аккуратно нужно выбрать это место, потому что он должен висеть напротив входа, чтобы плыл в дом. То есть должен быть обращен носом внутрь дома, чтобы удача шла в дом. Вот посмотрите, такой кораблик. Я уже знаю, какое я желание загадаю на него. Ну, не знаю, может, я его начну вышивать все-таки осенью, наверное. Зимой. Вот сейчас я вам покажу. Ну, вот такая превьюшечка. Ну, вы сами знаете, что превью даже не такое красивое, как он получится вышитый. Он был хорошо опечатан. Посмотрите, какие ниточки. Вышивается шерстью. Но шерсть, многие не любят шерстью вышивать, потому что эта ниточка протирается и рвется. Нужно брать, если вы вышиваете в 2 крестика, нужно брать не 2 ниточки, а берете одну ниточку и делаете из нее 2 сложения. Вот тогда ниточка не так будет перетираться. И очень длинную тоже не надо брать ниточку. У нас так говорили, что ниточка длинная, швея ленивая. Нужно покороче брать ниточку, она так не будет протираться и рваться. Вот посмотрите схема. Схема понятная. Вот все показывают. Эти вот линии синяя, красная, это вышивается бэк в одну ниточку. Этот наборчик вышивается в 2 креста, в 1 крест, в ниточку, в одну ниточку. Ну, крест в 2 ниточки, в одну ниточку, вы меня поняли. Вот. Так что вот потом вот еще хочу вот такое вот. Это, по-моему, Меркурий, что ли, это называется, уже не помню. Картина вот такую хочу купить. В панне красивые тоже, вот 3 корабля Меркурий. Наборчики у нас в магазине продаются, 1600 стоит. Посмотрю, все на Валберес смотрю, есть там такое или нет. Вот, куплю. Посмотрите, какие ниточки, планшеточки, шерсть. Вот какие красивые цвета. 5 цветов 7 цвета, 3 8, 2 9. Вот посмотрите. Кто первый раз вышивает, не бойтесь, ничего сложного.
Меня тоже никто не учил. Я первый раз вышивала, разбиралась сама. Вот посмотрите, 13-го цвета сколько много. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цветов на планшеточке. Посмотрите, какие красивые планшеточки. Вот, посмотрите, цвета. Ну, камера немножко искажает цвета, потому что цвета не такие на самом деле. В камере они какие-то светлее получаются. Вот. Вот, посмотрите, канва. Даже не посмотрела, какая канва. По-моему, канва 14. Ну вот, вот еще 2 планшеточки. Вот эти все ниточки. Как бы шерстью. Я раньше не нравилось мне шерстью вышивать. Ну, пойдет. Потом мне понравилось. Мягко вышивала. Потом понравилось. Так. Ну вот парусник. Все. Теперь леопарда. А вот эту, девочки, картину сначала она мне не понравилась. Ну, как обычно, не нравится. А потом я посмотрела отшив. Вот эти лапки, как настоящие, вот эти свисают. Я подобрала ниточки, купила канву 10 номера белорусскую. Начала вышивать. И тоже где-то у меня лежит в начатых. Я потом посмотрю. Я ее никуда не дела, ничего. Ниточки подбирала. Но мне кажется, проще купить набор, чем подобрать ниточки. Я буду вышивать вот этот набор. Если ниточки останутся, я, конечно, и тот в подарок вышью. Родственникам. Есть кому подарить у меня. Вот посмотрите, какая красота. Вышивается на 10 канве. Очень быстро вышьется. Картина большая, 60 на 60. Вот забыла вам сказать, парусник 60 на 40, он будет маленько поменьше. А вот этот леопард 60 на 60. Очень красивый. Вышью его и повешу около входной двери. Вот. Надеюсь, годика через 2 будет у меня квартира своя. Наконец-то. И повешу вот такую красоту. Будет он меня охранять. Сейчас меня охраняет мой мопсик. Вот такой красивый леопард. Вот посмотрите, схема. Тоже все понятно. Вышивается здесь не все. Фон не весь вышивается. Вот смотрите, белые клеточки. Это не вышивается. Я думаю, вышивать несложно. Вообще не сложно. Ну, тут все понятно, вся схема доступная. Вот смотрите, большие участки вышиваются, леопарда, пятнышки, смотрите. Вышивается легко. А вот ниточки на планшетках, черные ниточки. Смотрите, вот планшеточки какие черные. Коричневые тут цвета. Вот тут еще много планшеточек, зеленые, всякие цвета. Вот посмотрите, красивые, очень красивые. Я даже вот ниточки трогаю, мне прям очень нравится. Вот канва. 10 лен. Клеточки крупные. Будет быстро вышиваться. Вот, посмотрите, какие крупные клеточки. Вот. Я его тоже хочу начать в зиму вышивать. У меня вообще начатых много. Если честно, девочки, я люблю начинать вышивать. Я вот от этого получаю удовольствие. Большое удовольствие вообще. И нравится, даже не только мне. Вот я смотрю в Ютубе у девочек отшивы. Даже не только мне нравится. Вот у меня есть наборчик. Когда мне плохо или вообще настроения нет, вышивать не вышиваю. Я просто вот беру, разглядываю. Мне очень нравится рассматривать наборы. Я от этого получаю удовольствие. Даже пускай я и не вышью этот набор, но он у меня есть. У меня как-то душа спокойна, что вот у меня наборчики есть. А вот эти вот 2 наборчика, да, начну в зиму вышивать. Леопарды, попутный ветер
Но основной процесс у меня будет, я уже говорила, тигры. Китайский набор по нарисованной, который большая работа, 163 на 89, по-моему, уже. Ну, я потихонечку открываю, несколько крестиков сделаю, хотя я его еще не начала в процесс вышивки. В свой процесс вышивания не начала вышивать. А так крестиков 5-10 делаю. И все начну осенью. Вторая половина отпуска у меня будет зимой, в декабре. Вот. И я хочу посвятить... Куда в декабре поедешь? Никуда. Посвятить вышивке. Буду вышивать. А сейчас, конечно, потихонечку вышиваю. Хочу закончить своих дельфинчиков. У меня не очень много осталось. Ну, постараться. Начатых работ много. Смотрю, у девочек прям радуюсь, какие молодцы. Вышивают, заканчивают работы. Много показывают. Конечно, у меня не очень много, но хотелось бы, чтобы было больше. Ну ничего, мы же не сидим на месте. Вышиваем, так прибавляется крестик за крестиком. Так и получается картина. Вот посмотрите, леопард, какой красивый. Сначала как-то я не обращала на него внимания, а потом вот он мне понравился. Я его также говорила, со скидкой покупала, стоило 2200, а купила, по-моему, 1650. Заказывала, не помню, на Озоне, по-моему, да. А еще говорилось, я заказывала розы Ренуара. Они были 2200, а я в видео сказала 1200. А купила я их ну, вот были 2200, а со скидкой я взяла 1600, тоже там с копейками. Тоже смотрю, когда скидочки какие-то есть, покупаю. Пускай лежат. Они у меня не вообще удовольствие приносят. Просто я не знаю, может, это словами как-то не передать. Я не знаю. Ну, люблю вышивать, нравится мне это все. Это мое. Я даже, когда прихожу в такие магазины, у меня прям душа открывается. Как-то это вот мое. Люблю смотреть. Может, пускай я и не куплю. Но я пойду, посмотрю вышивку, мулине, нитки, магнитики всякие на крепление иголочки. Тоже рассматриваю потихонечку. Есть денежка, куплю наборчик. Нет, так посмотрю. Получаю от этого колоссальное удовольствие. У нас раньше в городе был очень хороший магазинчик. Он сейчас закрылся по вышивке. Я каждый выходной ходила туда как на экскурсию. Конечно, покупала, что там мне нравилось. Покупала. И бисером иконы покупала, подбирала. Что-то заказывала. Много я там покупала наборчиков. Меня прям туда тянуло. А сейчас этот магазин закрыли. Открыли, конечно, у нас другой. Но тот какой-то, не знаю. Не хожу я туда редко. Так что, девочки, сейчас вот я вам показала эти наборчики. Я их положу до осени. Осенью начну их вышивать. А сейчас сяду за свои дельфинчики. Но когда я их отошью, я вам обязательно покажу. Ну, я не знаю, когда это будет. Ну, очень хочется. Дельфины в океане. Дошить их и около своего аквариума повесить. И потом вам покажу мой аквариум. Какие у меня там рыбки плавают. Вот эту картину. Спасибо всем за просмотр. Ставьте пальчики вверх. И хороших крестиков вам. Шустрых. Вышивайте с удовольствием. Это очень хорошо. До скорых встреч.